Добрый день, уважаемые дамы и господа. Добрый день, дорогие товарищи. 30 июня 2020 года. Город Санкт-Петербург. Время 16 часов 28 минут. Прошел ливень. Я его сам не видел. Но мне сказали, что был хороший. У меня окна задернуты наглухо. Я не вижу ни хорошей, ни плохой погоды. У меня всегда в кабинете светло, тепло и уютно. Видно, что были порывы ветра, потому что везде разбросаны ветки с деревьев, которые ветром страшным шквалистым сламывало. Видно сейчас вот как справа тут вот деревца, вы видите, маленькие, их тоже гнет. А я встрял в пробку. Город весь выбрался. О, мы сейчас вообще увидим дерево поваленное. На тротуаре, правда, но тем не менее оно поваленное, сломало. Видите, слева сломало дерево и повалило. Такие вот у нас погоды. Так, такой тут неудобный выезд. Чугунная улица у нас, точнее, как это тоже чугунная, как вроде называется. Только что видел наименование, название на здании, хотя может быть и не чугунная. Такой вот узкий выезд. Я в отпуске уже. Я всеми мыслями, всеми прямо своими каждой клеточкой я уже лежу на пляже в Сочи. Хотя там тоже обещают. Хотя там тоже обещают. Дожди, но тепло. В Сочи дождь — это не дождь, понимаете, это, так сказать, пыль прибить и грязь с дорог смыть в море. Ну, с какого бы? С третьего, с четвертого, с пятого раза. Я уже стою черти сколько. Вот мы уже 4 минуты с вами записываем, а я записывать начал. Я уже встал. И вот, представляете, вот такие вот у нас, такая вот у нас организация движения. Слушайте, машину покачивает. Я даже чувствую, как ее покачивает ветром. Эх, знакомый у меня умер.
грустно сразу стало. Он проработал у меня дважды. С 95-го где-то до 96-го, 97-го года. Да, где-то там, наверное, года 2. Вот. А потом... Слышите, как ветер воет. Так, давай, Каптюрчик. Каптюрчик. Едем. Смотрите, как там ветром шквалистым прямо деревья гнет. Не попасть бы нам где-нибудь, как кур во щип. Самый, час пик. Завтра выходной день. Завтра выходной день. Почему выходной день? Да потому что президент у нас сказал, все завтра отдыхают. Может быть, вы когда-нибудь смотрели фильм такой «Секс-миссия» или «Новые амазонки»? У нас они назывались «Новые амазонки», а так по-настоящему его название было «Секс-миссия». Польский фильм начала 80-х годов. Вот. Пересказывать фильм не буду, но там была женщина, которая была главной, но в реальности это была не женщина, а переодетый мужчина. Вот. И вот он там объявлял: сегодня я объявляю выходной по всей нашей обители. Вот наш президент, он чем-то, так сказать, в этом году очень похож. Но зато, надо заметить, мы от пандемии-то спаслись. Сейчас вот слушаешь, в этом самом, в Казахстане. У меня у друга мама в Казахстане живет. И так случилось, ну, они с женой оба родом из Казахстана. Вот, и он, и жена. И вот у жены брат умер, старший. Не поехать, не похоронить. У моего друга мама. Я говорю, слушай, она сидит там на даче, смотри, чтобы она вообще оттуда с дачи никуда не выходила. Ну, давайте, что ли, едем. Вот, почему не выходила? Да потому что мама-то пожилая. Мама у нее 42-го года. 78 лет ей. Ну, или 78-й год, или уже 78. Нет, дату рождения мамы его не знаю, к сожалению. Вот. В Казахстане объявили чрезвычайную ситуацию. Не знаю как. В Белоруссии тоже такая ситуация напряженная, прям скажем. Так, ну давайте, лужа. По луже можно ехать, нельзя ехать там. Этот Грандеур, мерзавец. Налево собрался повернуть.
тянут друг друга. Да пошел ты в жопу, подвинься, и все. И будет со всеми счастье. Вот видите, от работы до этого места, куда мне надо доехать, мне езды, да вообще, 3 минуты, 5 минут со светофорами, если на них стоять. А мы с вами уже тут стоим в пробке, любуемся на погоду. Печально дождливую. Вообще, слева тут целый квартал сносит предприятий. Что здесь было, не знаю. Жилье. Столько жилья строится, что даже, в общем-то, диву даешься. Я думаю, что в Москве также. И вот интересно, в каких еще городах также строится огромное количество жилья. Такое ощущение, что все должны переехать сюда. Со всей страны. Ветер западный, судя по тому, как и куда клонятся деревья, особенно туда, вот через перекресток, прямо видно, как они верхушки. Ну что, не проедем мы в этот цикл светофора, да? Или проедем? Проедем. Это еще зеленый, верно ведь? Мы с вами специалисты в калориметрах, мы понимаем, что это зеленый был. Торговые центры, искренне жаль их. Искренне жаль, не знаю, что делать. Вообще изрядным образом меняется взгляд людей. Взгляд людей на жизнь. У нас человек один умер с работы. Ну, он умер не от коронавируса, а от последствий коронавируса. 80% ему к 80 годам, 80% поражения легких.
Так, а интересно, банк-то работает? Я ведь в банк еду. Ну вот автобусник встал не в свой ряд. Хотя нет, в свой. Правда, если он рейсовый автобус, да, рейсовый, в свой. Я про вас забыл. Господа, всем удачи, всем счастливо.